Всем привет! В этом ролике я представлю 6 самодельных удочек, сделанных своими руками. Кто давно подписан на канал, тот эти видеоролики уже наверняка видел. Ссылочки, кстати, на эти все ролики будут в описании под этим роликом. То есть там ролики уже подробно. Это обзор на 6 видеороликов про удочки, про зимние удочки, сделанные собственными руками. Первая зимняя удочка, ее корпус полностью пенопластовый. Также есть обычный покупной хвостик. Зимняя удочка, она легкая и она имеет катушку. Способ сборки не такой уж в принципе и сложный. Размеры и все остальное и полное описание, как эту удочку собрать, и, как говорится, покрасить, есть в самом ролике. Напомню еще раз, ссылочка будет на эту удочку в описании под видеороликом. Вторая удочка полностью пластиковая, она состоит из пробки. Которая находится на бутылке из-под клея. Это типа мастер-клей. И также еще понадобится пластиковая труба, из которой мы сделаем катушку. Удочка крутится, все крутится. Удочка с катушкой. Это вторая удочка, сделана своими руками. Третья удочка очень у нас легкая получилась, потому что она состоит из пробки, из пластиковой трубы и из антенки поплавка. То есть хвостик сделан из антенки поплавка, который сломался. И я его решил использовать в качестве хлыстика. Он хорошо гнется, при этом не ломается. Зимняя удочка под номером 3 сделана своими руками. Ссылочка на нее будет также в описании под этим видеороликом. Заходите, смотрите, делайте. Все там есть. Четвертая удочка, она состоит из мягкого хлыстика и киндер яйца. Кстати, внутри самого яйца, то есть внутри ручки, сделана катушка. То есть она вмонтирована в саму удочку, то есть монтирована в яичко. И, во-первых, мы можем леску спрятать. Во-вторых, хлыстик гнется, но не ломается. То есть это снижает все обрывы мормышка, если вы зацепились за край льда. Либо какая-то рыба крупная клюнула. Хлыстик будет служить как амортизатор. Ну а удочку, точнее само яйцо, держать в руке очень-очень удобно. Ссылочка опять же будет в описании под этим видеороликом. Заходите, смотрите. Пятая зимняя удочка, ее корпус деревянный, внутри, как говорится, в качестве катушки используется материал пластиковой трубы, а в качестве стопора используется крышка из-под клеевой бутылки. Таких удочек я сделал 2. Ссылочка будет в описании под этим видеороликом. Заходите, смотрите. Шестая удочка для известного объяснения. Материалом служит дерево, служит пластик. Правда, ручку я сделал металлическую. Ставил болтик. Более подробная информация будет уже в самом видеоролике. В качестве хлыстика я использовал спицу и также установил пропускные кольца. Кольца сделаны из проволоки. Все сделано собственными руками. Ссылочка будет в описании к этому ролику. И в заключение видеоролика хочу сказать, что все ссылки будут находиться в описании, часть из них будет в конечных заставках. И если хотя бы одна из этих удочек будет вам интересна и будет вам полезна, значит эти удочки делаю я не зря. Кстати, сегодня 30 число, и если все получится, то 2 числа я выйду на первый лед. Точнее, попытаюсь на него выйти. У нас стоят морозы, и возможно 2 числа вы увидите видеоролик, если все получится, уже со льда. То есть зимней рыбалки 2019-2020. Всем удачи, всем пока.